Piciorul valg este una dintre cele mai frecvente afecțiuni ale membrilor inferioare. Se caracterizează prin deformație angulare ale genunchilor spre interior. Деформация есть май фреквент антелнита ла фете, деши опо дезволташи боеци. În primele luni de viață, talus valgus se corectează relativ repede, cam în 2-3 luni de tratament. Însă, după ce copilul a început să stea în picioare și să meargă, durata tratamentului se prelungește la câțiva ani. Cum se prezintă în mod corect și ce tratamente presupune, aflăm împreună. Piciorul valgus este una dintre cele mai frecvente deformări ale piciorului observate la nou-născuți. Bebelușii cu această afecțiune au piciorul și glezna excesiv îndoită, unde degetele de la picioare ating în cazuri extreme tibia, osul lung și gros al piciorului, situat între genunchi și gleznă. Această afecțiune este congenitală și poate afecta unul sau ambele picioare ale bebelușului. Cel mai des, piciorul valgus, деформация в валгуса мембрилор инфериори и каузата де инсуфиченция витамина D. Пичор плат валг, когда копил инчепе мерже, талпа и аплатизат. Ши ку паринцей додата вад. Есть деформация, аша се намеште пичорли ин форма де X. Аста се обсерва, когда копил инчепе мерже, ши дему мерже у ан, ши дупа аста апаре деформация аста. Formele ușoare de tal valg apar la aproximativ 30% dintre sugari, iar cele severe sunt prezente la unul din 1000 de copii. Semnele de dezvoltare anormală a sistemului musculoscheletal pot fi evidente în copilărie, în timpul unei inspecții a unui medic ortoped sau pediatru. După aceea și ortopedul consultat, poate de făcut ceva tratament. Se-l tratează sau să faci ca o profilaxie de valgizare prin încălțăminte ortopedică care ne permite nouă să copilul să margă și să poziționeze piciorul așa cum trebuie. Tot aceeași kinetoterapie, gimnastică și plus cu vitamina D sub controlul medicului pediatru. La chirurgie noi ajungem când copilul ajunge la 5 ani și dacă deformația persistă, atunci noi facem chirurgie ca până la școală să corectăm piciorile. Deci putem enumera câteva semne clinice care ajută să suspectați deformarea în valgus. Copilul se mișcă cu stângăcie, picioare încălcite, sprijinindu-se pe marginea interioară a piciorului. Obosește repede în timpul jocurilor, are o senzație de greutate și durere la nivelul picioarelor. Picioarele dobândesc forma de X. Deformarea tălpii pantofilor, care au o uzură neuniformă pe suprafața interioară a călcâiului încălțămintei. Afecțiunea se poate recupera 100% dacă tratamentul este început din timp și este făcut corect. Invitatul nostru de astăzi, Rodion Uzun, kinetoterapeut pentru copii, ne spune și ne demonstrează în detalii cum putem trata piciorul valgus cu ajutorul masajului și a exercițiilor. Domnule doctor, bine ați venit la noi și din start văd că nu ați venit singur, dar ați venit însoțit de cel mai important pacient al dumneavoastră, de German. Spuneți, vă rog, că piciorul valg poate fi observat la nou-născuți sau se vede deja în procesul de creștere a organismului când copilul ajunge la anumită vârstă după naștere? Eu adept o teorie că od, там, от года до 3 лет сильно паниковать не стоит. Это идет формирование стопы. Нужно больше внимания уделить ребенку, чтобы он бегал, чтобы он босиком ходил по пересеченной местности, чтобы он тренировал нижние конечности. И чем крепче будут нижние конечности, тем лучше будет формироваться стопа. Даже если вначале у него был вальгус. Domnule doctor, eu zic că e tare frumos să vorbim, dar e mult mai clar să arătăm. Da. Și știu că vreți să ne demonstrați câteva exerciții cu ajutorul cărora această afecțiune poate fi remediată. Da. Noi delim reabilitația în 3 etape. Primul etap, este у нас идет тестирование ребенка. Если мы видим, что на этапе тестирования, на этапе пальпации есть определенные наклоны, есть определенные тесты, которые определяют, насколько ребенок напряжен, насколько он зажат. И если у ребенка обнаружен гипертонус, вот, то мы сначала снимаем с помощью массажа тонус с грудного отдела, с таза и с ног. И потом на фоне восстановленного тонуса можем мы заниматься ребенком.
Первое, что мы делаем, мы приводим в норму тазобедренные суставы. Потому что, как мы помним, ребенок растет снизу вверх и сверху вниз, и на формирование вальгуса напрямую влияет тазобедренный сустав. Вот эти упражнения, они очень хорошо влияют на увеличение подвижности в тазобедренном суставе. То же самое делаем и с другой ногой. Aceste exerciții poate să le facă părintele acasă singur copilul? Da, da. Nu zavisit от случая. Иногда родители хотят, чтобы специалист работал. Мы не имеем ничего против. Вот. Но эти упражнения, которые я покажу сейчас, вполне в домашних условиях можно будет сделать. Я считаю, что к специалисту родители должны обращаться только в 5 случаях. Первый случай, когда есть явная асимметрия нижних конечностей. Там одна нога ниже другой, или же вальгус на одной стопе, он больше, а на другой стороне все в порядке. Боль. Если ребенок жалуется на боль, у него болят ноги. Бывает такое часто. Или если он маленький, то он капризничает, пожаловаться не может, но это тоже видно. В случае, если сколиоз у ребенка появляется, неправильный прикус тоже есть, тоже нужно обращаться к врачу, потому что даже от прикуса есть прямая тенденция на формирование или же варуса, или вальгуса, в общем, из патологических изменений в ногах. Уже доказано. Spuneți-vă rog, în cazuri grave, când este indicată operație, aceste mișcări care dumneavoastră ați arătat, ele nu deranjează faptul că pacientul se pregătește pentru operație sau deja în perioada de reabilitare? Adică nu vine cap în cap cu chirurgii care vor să opereze această bombă? Если операция будет идти на исправление биомеханики самой стопы, вот. Все, что касается выше, для профилактики, это потом в будущем. Потому что будет у ребенка период постоперационный. И чтобы он его легче пережил, можно его приготовить. Можно работать с грудным отделом, можно работать с тазом, с голенями, с бедрами, с голенями. Можно, конечно, работать. Но в этом случае, я думаю, грамотнее всего проконсультироваться с самим хирургом и совместно найти общее решение. Да. Следующее. Также лежа можно делать позиции. Вот, к примеру, вот такая позиция. Она очень хорошая. Здесь нужно быть внимательным, чтобы таз и колено были на одном уровне, чтобы не было вот такой компенсации. Потому что чаще всего ребенок так лежит. Да. И вот здесь попросить ребенка, чтобы он подвигал ногой вверх и вниз. Герман, подними ногу вверх. Да, и опусти вниз. Хорошо. Так можно сделать 10 раз. Сделай так 3 раза. Раз. Вот так, я контролирую. Угу. Упражнений очень много. Мы их делим на 3 этапа. Первое упражнение, которое разминочные, мы разминаем мышцы. Второе упражнение, мы работаем суставами, на гибкость сустава. Делаем так, чтобы суставы тоже были растянуты. Растягиваем сами ноги обязательно. Вот. И третий этап – это статика. Одну из статик я могу показать прямо сейчас. Для этого нам понадобится 2 бинта. Один тяжелый мешочек, один мешочек легкий. После того, как ребенку сделан массаж и проработаны мышцы ног, и сделана хорошая растяжка, мы максимум на 5-7 минут, смотрим уже по ребенку, чтобы он не капризничал, мы его бинтуем. Бинтование, оно дает направление конечностям. Оно не выпрямляет ноги, как сами по себе, невозможно их выпрямить, но зато бинтование показывает нервной системе, какие в дальнейшем должны быть ноги. Маленький мешочек ставится между коленями. И начинаем бинтовать ноги снизу. Так, чтобы максимально пятки были вместе. Насколько это получается? Мы перелинание используем максимум ну, 3 раза в неделю, 2 раза в неделю. Это уже как специалист решит. Deci, dragi părinți, nu vă apucați acasă să faceți în fiecare zi ceea ce ne demonstrează domnul doctor aici. Чтобы колени не поднимались кверху, можно положить мешочек 1,5-2 кг максимум. Ну, тоже нужно всегда ориентироваться на ребенка. Понятно, что тут насилия не надо. Если ребенок плачет, капризничает, можем уменьшить время, можем убрать мешочек, можем аккуратненько ручками придержать, можно где-то компенсировать, где-то согнуть ему коленки, если ему больно. И еще один способ, уже мы его называем процедура, которую можно забрать домой. Это называется тейпирование.
А тейп за счет того, что он эластичный, он такой же, как и бинт, он эластичный, его можно приклеить. С помощью него можно сделать такие аппликации, которые будут мягко, но 24/7 воздействовать на человека и решать задачи. Какие задачи? Одной из задач мышечная, то есть он может приподнимать немножко кожу и увеличивать циркуляцию крови и тем самым расслаблять мышцу, которая находится под ним. Можно протонизировать самую мышцу. Можно сделать так с помощью тейпа, что будет очень хорошая циркуляция лимфы. Или же к нам спортсмены обращаются, мы им тейпируем колени, суставы, колени, стопы, тазобедренные суставы перед соревнованиями или после соревнований. Да, despre aceste benzi noi am mai discutat la doctorii și știm că sunt o salvare de multe ori. Perfect. Есть несколько способов с помощью кинезиотейпа воздействовать на вальвус. Мне нравится один способ, который я сейчас покажу, потому что он решает сразу две задачи. Первое – это профилактика вальвуса, и второе – это профилактика плоскостопия. Одновременно, два в одном. И ребенок в нем может ходить до 4 дней. Для этого мы обрезаем кусочек тейпа. Обязательно краешки тоже должны подрезать, потому что они будут, если не подрезать, будут цепляться. И потом с внешней стороны стопы, сверху, здесь, возле мизинца, накладываем где-то 5 сантиметров тейпа. Не растягиваем, ни в коем случае не растягиваем. Герман, возьми стопу на себя. Хорошо, хорошо. Расставь. Вот. Дальше. Нет, повыше. Вот так. Дальше чуть-чуть растягиваем. Все, расставь. И здесь, когда уводим тейп наверх, растягиваем примерно процентов на 70. Так, не шевели стопой. Вот таким образом мы решаем вопрос с помощью тейпа. Вопрос вальгуса и делаем профилактику свода стопы. Часть упражнений я показал на столе. Вот. Что касается ходьбы, то все упражнения, они тоже делятся на две части. На статику и на динамику. Стопы вместе поставь. Максимально сколько можешь. Вот, отлично, выпрями коленки. Вот эта позиция является статической. Пусть так ребенок стоит. Мы по времени очень сложно сказать. Дети разные бывают. Но сколько выдержит? В течение дня 3-4 подхода. Аша. Эта позиция, она даст возможности тоже и биомеханике показать, как должны быть стопы, и главное, головному мозгу показать, как должны быть держаться стопы. Дальше. В движении, Герман, вот в этой позиции пройди туда и обратно. Хорошо. Хорошо. Разворачивайся. Иди обратно. Хорошо. Хорошо. Так, теперь развернись, подними на носочки. Упражнение поднятия на носки вверх и обратно прекрасно работает в случае вальгуса. Попробуй подняться носочки вверх-вниз на месте. Вверх и вниз. Еще раз вверх, вниз. Теперь смотри, попробуй сделать вот так вот. Раз, два, три. Угу. Отлично. Еще на пяточку ставь. На пятку на носок, на пятку на носок. Угу. Дальше, следующее упражнение. Вот это что касается стоп. Следующее упражнение, иди сюда. Приседание. Стопы ставь наружу, да. Колени туда и руки вперед. Начни приседать вместе со мной. Вот, хорошо. Так, еще раз. Еще раз. И какие репетиции, если нужно? Тоже по случаю. Мы всегда ориентируемся по ребенку. Я могу только средний показатель сказать. Пускай он делает до 8-10 раз. 2-3 раза в день. Din păcate, această afecțiune nu se poate preveni. Însă, femeile însărcinate pot reduce riscul de apariție a piciorului valg la viitorul bebeluș prin evitarea fumatului în timpul sarcinii. Părinții unui copil cu talus valgus trebuie să fie pregătiți să participe la tratament pentru o perioadă de 2 sau chiar mai mulți ani. Rețineți, un diagnostic cât mai timpuriu are un impact semnificativ.